О самых заметных событиях вторника, 30 мая, вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Вот основные темы выпуска. 3 участка автомобильной дороги Булун-Нефтебаза остаются закрытыми в Татинском районе. Ведется наблюдение за дорожным полотном. Работы по отводу паводковых вод на месте высохшего озера и по укреплению защитной дамбы ведутся в селе Черкех. Затоплено 77 дворовых территорий. В Якутске открыли филиал Госфонда «Защитники Отечества». Каждый ветеран СВО получит социального куратора. Открытие Республиканского онкологического центра запланировано на осень. Расскажем, как развивалась онкологическая служба. В республике идет подготовка к спортобъектам к 8-м играм «Дети Азии». В столице отремонтируют 16 объектов. Эвакуированные после атаки беспилотников жители Москвы возвращаются в свои дома. Взрывотехники уже завершили работу. Они покинули место происшествия. Ранее во вторник в пресс-службе столичного главка МЧС сообщили, что сотрудники ведомства выясняют обстоятельства инцидента в Новой Москве по улице Атласова, 11, после которого в многоэтажном жилом доме выбило стекла. Как сообщили в экстренных службах, вокруг дома обнаружены обломки, похожие на фрагменты беспилотника. Как позднее уточнили в Минобороны, во вторник утром киевский режим предпринял террористическую атаку беспилотниками по объектам в Москве, задействовав 8 беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. Все они были поражены. Работы по отводу паводковых вод на место высохшего озера и по укреплению защитной дамбы ведутся в селе Черкех Татинского района. Из-за повышения уровня воды на реке Тате в настоящий момент подтоплено 77 дворовых территорий. Жители переселены из 4 домов, в которых вода поднялась до пола. Они размещены сегодня в настоящий момент у родственников. В селе также открыт пункт временного размещения в работе из числа населения. Задействовано 25 человек и 3 трактора. Сотрудники службы спасения перевозят жителей через речку, так как вода разделила село на несколько частей. От паводковых вод пострадали мосты и муниципальные дороги. По последним данным, остаются закрытыми 3 участка автомобильной дороги Булун-Нефтебаза в связи с поднятием уровня воды на реке Тате. На месте ведется наблюдение за состоянием дороги. Дорожная техника и рабочая сила готовятся к аварийно-восстановительным работам. Об этом в ходе брифинга сообщил руководитель Департамента дорожной службы и автомобильного транспорта Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики Александр Данилов. Сейчас специалисты подсчитывают объем работ по местным дорогам, которые были подвергнуты размыву и разрушению талыми водами. Средства будут выделены из Дорожного фонда. По местным автомобильным дорогам, которые были подвергнуты размыву и разрушению, в настоящее время сотрудниками Министерства транспорта и Дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия и муниципальных органов ведется совместная работа по подсчету объема восстановительных работ, по составлению локальных смет и расчету стоимости проведения аварийно-восстановительных работ. Вчера президент России Владимир Путин провел рабочую встречу с главой республики Айсеном Николаевым. Обсуждалась социально-экономическая ситуация в регионе, а также проекты в сфере промышленности и информационных технологий. Кроме этого, Владимир Путин поддержал выдвижение Айсена Николаева на пост главы Якутии. Как вы оцениваете работу главы Республики Саха-Якутия Айсена Николаева? Положительно или отрицательно? Я, наверное, все-таки скорее положительно. Почему? Потому что я считаю, что в последнее время наша республика процветает, набирает обороты все-таки строительство новых объектов социальных, жилье. Я так понимаю, что люди, в принципе, сейчас тоже становятся очень довольными нынешней ситуацией. Поэтому мне кажется, что работа делается, и нужно продолжать в том же духе. На ваш взгляд, как вы оцениваете работу главы Республики Саха-Якутия Айсена Николаева? Положительно или отрицательно? Положительно. Почему? У нас очень много строится объектов. Это переселение с аварийного жилья, очень много новых домов. Даже судить по городу Алдану. Также у нас идет благоустройство города. Например, в этом году, насколько мне известно, мы выиграли реконструкцию площади Ленина. В прошлом году у нас построился новый объект, это парк, где можно гулять с детьми, кататься на велосипедах. Благоустройство города улучшается, судя по Алдану. А на ваш взгляд, что бы вам хотелось, в какую бы сторону в каком направлении должно работать правительство и глава республики в дальнейшем, на ваш взгляд? В дальнейшем также для улучшения качества жизни
именно жителей республики. Как вы оцениваете работу главы республики Айсена Николаева? Положительно или отрицательно? Ну, скажем так, удовлетворительно. А почему? Ну, некоторые вопросы есть, которые, конечно, положительные, но некоторые вопросы и отрицательные. Ну, как говорится, на всех-то не угодишь. И поэтому сколько людей, столько и мнений. Но я думаю, все-таки больше пусть будет положительное, в положительную сторону. Все-таки человек старается как-то для республики хоть что-то сделать. Как-то все равно продвинулась, и жизнь у нас улучшилась. Даже вот по городу Алдану, даже смотрите, насколько у нас стало, даже чисто визуально лучше стало и комфортнее. Ну, на ваш взгляд, в каких направлениях, там, здравоохранение, образование и так далее, можно было бы поправить? Вот. В большей степени здравоохранение. Это, конечно, по-моему, самая больная точка вообще в Алданском районе – это здравоохранение. 3 апреля президент России Владимир Путин подписал указ о создании в регионах фонда «Защитники Отечества». Единого центра, в котором ветераны СВО и члены их семей смогут получить всю необходимую помощь. Юридические консультации, узнать о полагающихся льготах и пособиях, получить консультации по трудоустройству и обучению. С 1 июня фонд начнет работать и в Якутске. Подробности о его работе расскажет Александр Хавренко. В Якутске открылся и с 1 июня приступит к работе фонд «Защитники Отечества». Фонд учрежден по указу президента России, и его офисы должны заработать во всех субъектах страны. Задача фонда – это оказание помощи бойцам, вернувшимся со специальной военной операции, оказание помощи семьям погибших. В необходимых случаях будет оказываться помощь по получению всех мер поддержки, по лечению, по обучению новым специальностям, по трудоустройству. В стенах офиса постоянно будут присутствовать сотрудники всех ведомств, которые обеспечивают меры оказания поддержки военнослужащим и их семьям. Здесь можно будет получить консультации психологов и врачей-реабилитологов. За каждым ветераном, за каждой семьей будет закреплен социальный координатор. На сегодняшний день их 28, но до конца года их штат составит 120 человек. Часть из них будет работать в районных представительствах фонда. Это люди, которые имеют большой опыт работы с людьми, опыт работы с людьми в тяжелой жизненной ситуации. Они прошли очень такой хороший отбор, прошли обучение. Социальные координаторы – это люди, которые персонально будут закреплены за каждым ветераном и за каждой семьей. И будут работать по всем, координировать наших ветеранов по всем вопросам, которые у них возникают. В офисе фонда все сделано для того, чтобы оперативно решить любой вопрос, который может возникнуть у ветеранов и членов их семей. Тут есть кабинет медика, где можно посмотреть образцы средств реабилитации, а также есть гостиная для бесед, где ветераны и представители сообществ смогут встречаться и общаться. С начала военной операции мы, родители, жены, семьи мобилизованных очень волновались. Мы даже не знали, куда подойти, кому подойти, что сказать, кто нам поможет, где наши сыновья. Вот такие вопросы волновали. И то, что открыли такой фонд, это очень хорошо. И надеюсь, все, кто сталкивались именно с спецоперацией, найдут свои ответы. За короткий срок для фонда было подготовлено просторное светлое помещение. Подобран персонал и завершены все технические мероприятия. И в первый день календарного лета двери фонда распахнутся для всех, кому необходима помощь, советы и поддержка. Александр Хавренко, Семен Семенов, Якутск. Ежедневная помощь участникам СВО. Коллектив Центральной избирательной комиссии принял участие в акции «Мы вместе». Для земляков, проходящих военную службу, было закуплено все, что необходимо. Начиная от рюкзаков и сапог, заканчивая камуфляжной тканью. В сборе средств приняли участие около 60 сотрудников ЦИК. Стоит отметить, что это не первый случай, когда сотрудники Центра избиркома передают посылки. В целом они находятся в тесном контакте с волонтерским штабом «Якутия с тобой» и всегда готовы оказать посильную помощь якутянам, отправляющимся в зону проведения специальной военной операции. Вовлекаем в это дело молодых людей, молодежный профсоюз. И сегодня мы понакупились на 100 тысяч рублей и передали. Вчера узнавали, что необходимо, и сегодня уже, говорят, более 10 молодых людей подходили. Поэтому я призываю жителей республики поактивнее вовлекаться в это дело. Это, я думаю, наша честь, это наша обязанность.
оказывать посильную помощь. Открытие Республиканского онкологического центра запланировано на осень текущего года. Благодаря новому медицинскому учреждению проходить лечение могут не только жители республики, но и других регионов. Как развилась онкологическая служба в течение 5 лет, расскажет моя коллега Галина Чекурова. Якутский республиканский онкодиспансер начал свою деятельность в 1950 году. И если в начале своего пути медицинское учреждение базировалось в деревянном здании на 20 койко-мест, то на сегодняшний день специализированные учреждения ведут свою работу в нескольких зданиях. Наша служба и наш диспансер сделали очень серьезный прорыв в развитии. И это стало возможным благодаря именно Айсену Сергеевичу, когда в 2018 году, буквально только после назначения, через 2 недели он пришел к нам на обход в старое здание в неприспособленном помещении, без лифтов, с узкими коридорами. И буквально через месяц-полтора мы переехали в новое просторное отделение, где расположились. И вот именно с этого момента началось очень бурное развитие, открылось много новых отделений. В течение 70 лет у онкологического диспансера не было собственного большого здания. И уже осенью этого года в эксплуатацию будет введен новый современный онкоцентр. В здании разместится поликлиника на 210 посещений в смену, операционные и палаты интенсивной терапии, а также стационар на 180 коек. Также в медицинское учреждение будет установлено современное оборудование, которым уже активно пользуются якутские врачи. Отметим, что в этом году благодаря новым методам лечения показатель выздоровевших пациентов увеличился на 17%. Конечно же, процент выздоровевших пациентов увеличился. Увеличилось количество пациентов, которые выставлен диагноз на более ранней стадии, который повлечет за собой также увеличение продолжительности жизни этих пациентов. Благодаря приобретению современного оборудования, которое в настоящее время в нашем онкоцентре находится, конечно же, и сроки нахождения пациентов в отделении уменьшились, и послеоперационная реабилитация их гораздо лучше сейчас стала. Особое внимание руководство республики уделяет не только увеличению количества кадров, но и качеству подготовки специалистов. Врачи онкодиспансера проходят курсы по повышению квалификации, что позволяет внедрить новые методы лечения онкологии. Четко мы начали очень хорошо отрабатывать по командировкам в Национальный институт онкологии нашей Российской Федерации. Да. Более того, при поддержке именно Айсена Сергеевича Николаева мы ездили американский, да, вот, например, институт МД Андерсон онкологии, большущий центр, мы там проходили стажировку. Да. Тут же мы выезжали в Японию, да, Национальный институт рака, там стажировка была по именно лапароскопической хирургии. Эту методику мы освоили и внедрили у нас в онкодиспансере. После открытия кардиососудистого центра онкологический центр станет вторым крупным объектом здравоохранения, сданным в республике за последнее время, что позволит Якутии удержать лидирующие позиции на Дальнем Востоке. На сегодняшний день центр готов более чем на 85%. Галина Чекурова, Семен Семенов, Якутск. Депутаты Госдумы призывают поддержать предложение Минтруда о сокращении сроков принятия решения о выплате компенсации инвалидам за покупку технических средств реабилитации. Сроки принятия решения о возмещении инвалидам расходов на покупку технических средств реабилитации хотят сократить с 15 до 10 дней со дня поступления заявления на выплату. Также предлагается при определении суммы компенсации инвалиду опираться на среднюю цену товара на основании всех госконтрактов, исполненных на территории федерального округа за предыдущий год. В Республиканском реабилитационном центре для детей и подростков с ограниченными возможностями здоровья предоставляют услуги по комплексной реабилитации и абилитации детям-инвалидам и детям с ограниченными возможностями здоровья. Это стало возможным благодаря акционерной компании «Алроса». Подробнее в следующем материале. Республиканский реабилитационный центр, который открылся в январе 2018 года, один из немногих в России, где проводят комплексную медико-социальную реабилитацию и абилитацию детей-инвалидов. О том, что открытие этого уникального центра ждали многие семьи, говорить не приходится. Ежегодно здесь проходит реабилитацию более 2000 детей, а это не менее 16 смен по 21 день. А сегодня в центре проходит реабилитацию почти 200 детей. У нас социальная реабилитация. И
Иногда люди путают и думают, что у нас как больница будет, или как школа, или детский сад будет. А социальная реабилитация – это вот реабилитация, восстановление или, наоборот, развитие несформированных качеств в жизни. Вот, начиная как ухаживание за собой, умение есть, умение, даже у маленьких от памперсов отучиваем, да, это как бы базовые потребности, которые, к сожалению, самостоятельно не развиваются. На комплексную диагностику к нам подходят дети в основном с диагнозом задержка речевого развития и детский церебральный паралич. И проходят они диагностику. Один ребенок индивидуально от 20 до 30 минут и выходит уже из нашего кабинета с индивидуальной программой по реабилитации. Комплексная реабилитация включает в себя все занятия, начиная от психолого-педагогических до медицинских. Логопедическая помощь, физиотерапия, арт-терапия, музыкальная стимуляция, гарденотерапия. И это лишь малая часть из того, что получают в стенах реабилитационного центра юные посетители. Один из них – Март Иванов. Он проходит здесь реабилитацию с 2019 года. Проходим тут массаж, лечебная физкультура, есть занятия с психологом, дефектологом, и бассейн есть даже. Можно там лечебную физкультуру в бассейне проводить. Конечно, социализация тут он проходит очень хорошо, потому что у нас школа обучения домашнее, с детьми своего возраста они контактируют, и ему нравится сюда приезжать. Центр рассчитан на 100 койко-мест и 150 мест дневного пребывания. Объект был построен благодаря целевому фонду будущих поколений республики, полностью за счет пожертвований Алроса. Руководство алмазной компании внимательно следило за ходом строительства и оснащением центра, в котором за эти 5 лет прошли реабилитацию более 10 тысяч детей. Многих центр научил разговаривать, ухаживать за собой, помогает пройти социализацию и стать полноценными членами общества. Ведь каждый ребенок – это будущее. Мария Кардашевская, Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Якутск. В библиотеках Нерюнгринского района открывается сектор электронных услуг. Это место, которое позволяет посетителям получать государственные и муниципальные услуги в электронном виде в специально оборудованных рабочих местах. А при необходимости получить еще и консультацию специалиста. Сейчас такие библиотеки имеют право регистрировать, подтверждать, а также восстанавливать учетные записи пользователей портала госуслуг. А подробности в наших следующих материалах. В Якутии первый сектор электронных услуг открылся в 2019 году в городе Якутске. Этот опыт был положительный, и постепенно он тиражировался, и начали открываться такие услуги и в других районах. Для небольшого поселка открытие нового информационного центра – целое событие. Сейчас все социально значимые услуги предоставляются в более доступной форме и переведены в электронный вид. Мы сегодня очень важное дело сделали. В нашем районе впервые в поселке открыт сектор электронных услуг, который позволит жителям, не выезжая из поселка, получить электронную идентификационную свою подпись и пользоваться ею в любых, и в госуслугах, в любых сайтах и порталах. Сектор электронных услуг в первую очередь полезен и важен тем, кто недостаточно владеет навыками компьютерной грамотности и интернетом. Чаще всего это люди старшего возраста. Благодаря этому центру читатели библиотеки могут подать электронное заявление по необходимым государственным услугам на едином портале госуслуг и других государственных сервисах и сайтах. Это вообще замечательная возможность для жителей поселка. То есть они могут прийти самостоятельно получить какие-либо услуги на всех государственных и муниципальных электронных сервисах. Это всевозможные услуги, то есть услуги Роскадастра, услуги пенсионного фонда, ныне соцфонд он называется, услуги социальной защиты населения, услуги налоговой службы. То есть все возможные. С помощью сайта госуслуги можно авторизоваться на других электронных сервисах, и получить там те услуги, которые их интересуют. Новый проект в Нерюнгринском районе был запущен год назад. Сегодня открытый сектор электронных услуг на базе библиотек в поселках Чульман и Беркакит. В будущем планируется открывать такие центры и в других населенных пунктах, для того, чтобы жители могли получать госуслуги, не выезжая в город. Ирина Жданова, Захар Головин, Нерюнгри.
Студенты педагогических вузов подведомственных Минпросвещения страны смогут стать членами Всероссийского студенческого корпуса спасателей. Молодые люди пройдут обучение и получат навыки, которые помогут им в ликвидации чрезвычайных ситуаций и их последствий, в организации тренировочных занятий с однокурсниками и со школьниками. Они также будут вести работу по повышению культуры безопасности среди студентов. Работа в студенческом спасательном корпусе позволяет подготовить будущих учителей к самым неожиданным ситуациям, прививает навыки оказания первой помощи, оперативных действий в сложных и чрезвычайных ситуациях. В Якутске в микрорайоне Марха в рамках народной программы будет построено новое здание кадетской школы. Об этом рассказал директор Якутской кадетской школы-интерната Алексей Корякин. Здесь же будет размещаться и Центр военно-патриотического воспитания «Авангард». Новое здание Якутской кадетской школы-интерната планируется вести в 4-м квартале 2023 года. Вместо десятка разрозненных деревянных корпусов в бывшей воинской части здесь разместятся трехэтажный учебно-лабораторный корпус и интернат на 200 мест, плац, стадион и полоса препятствий. Так что уже через несколько месяцев в пригородном районе Якутска появится современный и многофункциональный образовательный центр. В Мирном подвели профориентационные встречи предпринимателей со старшеклассниками образовательных учреждений. Как правильно идти на риск и что делать со страхом начинающим или будущим предпринимателям, рассказали мирнинской молодежи. Зачем молодежи нужны реальные встречи с бизнесменами? Отчасти это помогает раскрыть потенциал и подтолкнуть к созданию собственного бизнеса. Не каждый день ученики школ могут услышать рассказ предпринимателей о тонкостях ведения бизнеса, успехах и неудачах, которые закаляют характер бизнесмена. Поэтому мирнинским школьникам организовали встречу с предпринимателями. Я считаю, что встреча получилась довольно-таки интересная, и я, и многие другие участники этой встречи получили ответы на те вопросы, которые так просто в интернете не получишь. Различные истории из жизни, которые рассказывали сами предприниматели, у которых получилось открыть свой бизнес. И это как стимул, как мотивация, что нужно, главное, идти к своей цели, и ты сможешь к ней прийти. Петр Марчук, который владеет сетью кулинарных лавок, на встрече рассказал об особенностях предпринимательской деятельности, поделился своими секретами успеха и ответил на вопросы ребят. А вопросов от них было очень много. К слову, школьникам, которые задавали самые интересные вопросы, гости встречи вручили памятные презенты. Мне кажется, подобные встречи очень важны, потому что если человек, сидящий в зале, ученик или студент, имеет какие-то такие подобные наклонности, в нем горит предпринимательский огонек, он, увидев предпринимателя, который начал свою деятельность с нуля, совмещая там просто обычную жизнь и деятельность предпринимательскую, и вырос до какого-то там уровня, он может тоже еще больше себя поверить, его подтолкнет каким-то уже непосредственно большим действием, поступком, чтобы начать эту деятельность. Встреча стала отличной возможностью для старшеклассников сформировать понимание о ведении предпринимательской деятельности, вдохновиться на реализацию своих бизнес-идей в будущем. Ребята получили знания и опыт, которые позволят многим из них стать предпринимателями или определиться с любимым делом, возможно, в будущем найти себя в профессии. Анна Васильева, Мирный. Более 200 мирнинцев сдали нормативы Всероссийского физкультурно-спортивного комплекса «Готов к труду и обороне». 27 мая Мирный присоединился к республиканскому фестивалю «Мир Май ГТО». Мирнинцы от 6 лет попробовали себя в беге на различные дистанции – челночном беге, подтягивании на перекладине, в прыжке в длину и других дисциплинах комплекса ГТО. Республиканский фестиваль «Мир Май ГТО» проводится во всех районах республики. Сегодня 180 тысяч жителей региона зарегистрированы на площадке ГТО. Это примерно 15% населения Якутии. В рамках подготовки к проведению 8-х спортивных игр «Дети Азии» с 1 июня в ряде спортивных объектов республики начнутся ремонтные работы. На это из госбюджета региона направят 400 миллионов рублей. Подробнее о подготовке к международным играм в Якутске в материале Марферины Алексеевой. 8-е международные соревнования «Дети Азии» пройдут в Якутске с 25 июня по 7 июля следующего года. Игры станут самым масштабным спортивным событием в России, так как ожидается приезд юных спортсменов примерно из 40 государств. Для проведения соревнований по 24 видам спорта будут задействованы 16 объектов. В 8 из них произведется ремонт.
Так обновится кровля, лестница и прилегающая территория Дворца спорта 50 лет Победы. Замена пола, ремонт спортивного зала, покраска, замена электромонтажной работы, далее замена кондиционера. Потом в будущем году у нас ремонт раздевалок и судейские комнаты. В Ледовом дворце Элейботур проведут капитальный ремонт кровли, замену теплогенераторов, сантехники и электромонтажные работы. В следующем году планируется благоустроить территорию, покрасить помещения, ремонт саун, санузлов и раздевалок. Будет закупка объявлена по замене котлов и отопительных, и водонагревающих. Вот, это уже те деньги, которые мы уже получили, да, которые у нас будем осваивать. И также еще большие работы по замене электрооборудования и по воде. Замена всех труб канализационных. И думаю, что мы достойно наш дворец представим к играм. Также ремонтные работы пройдут в Центре спортивной подготовки «Триумф», в комплексах Дахсун-Мадун, бассейнах Чолбон и Самородок и в стадионе Туймада. Помимо ремонта для проведения международных игр возведен новый спорткомплекс. А как вы знаете, в микрорайоне Марха уже построен ледовый каток с бассейном по линии «Газпром» детям. И сейчас уже строится в Сосярском округе квартала 77 спортивный многофункциональный зал для проведения тоже «Дети Азии». Строящийся по улице Ильминской многофункциональный комплекс будет двухэтажным зданием. Общей площадью более 5500 квадратных метров, с трибунами на 400 мест с высотой не менее 10 метров. А что касается нового объекта в Мархе, он уже введен в эксплуатацию. Это каток с искусственным льдом, 25-метровый и малый бассейн, залы для сухого плавания. К слову, масштабные работы по ремонту и благоустройству коснутся многих объектов и улиц столицы. Благодаря федеральной поддержке преобразования общественные пространства, в том числе площадь Ленина, набережные озера Сайсары и Романа Дмитриева в 202-м микрорайоне. Марферина Алексеева, Валерия Наумова, Георгий Григорьев, Иван Сорокаумов, Якутск. Это были все новости к этому часу. До скорых встреч.